Невысокий мужчина, в очках, с бородой, на чужом языке, у меня под луной раскрывает, как рыба, немые слова. Я не сплю, ты не спишь, и гудит голова, значит, что-то и вправду случилось со мной. Пела птичка на ветке, достала совой, на своем языке что-то тихо бубнит и летит в темноте сквозь густой алфавит. Как долго я на белой книге спал, и книга по слогам меня читала, а розовый скворец вино клевал. Ему вина всегда бывает мало, как сладко, проникая между строк, ловить ее не книжное течение, пока во тьме земли копает крот. Мой город крот, темно его значение. Немногих слов на лентах языка, но слишком неразборчива рука, и древо опускается во тьму за тем, что непостижное уму из тысячи невидимых ключей сплетается во тьме среди корней, и новый намывает алфавит, ручей петляет, дерево горит. Низко стоят над Москвой облака. Сквозь облака ледяного валька стук раздается в сырой темноте. Всадники с гнездами на бороде едут по улицам, свищут вражок, и покрывается пленкой зрачок. Птичьим пером обрастает рука, в белом зрачке облака, облака.